Так, всем доброе утро. <клес> Доброго ранку. Футбол. Футбол. Ну, начну с э, вчерашних матчей. Вацо я Окей предполагав. Лацо неплохо играет, но Кремнезе сейчас э, сильный такой коллектив мощный. Играет самоотдача и ничейка, к сожалению. Ювентус Рома. Ну и Вентус вел. Без вариантов. Было массу моментов. Могли выиграть и 5-1. Поэтому 2-1 это ни, ни о чем. Не говорит. Концесаи забил. Он, я так вижу, у Спалети любимчик. Часто его ставят. Потом Апинда, э, Апинда сейчас в топ-форме. Я его еще помню сланца, этого пинду потом Red Bull, ну а сейчас и сейчас Апендав Ювентуса. И Бальданца забил на 75-й гром, ну это такое, это ни о чем. Хорошо старался Дебала, но моменты свои не реализовал. Как пишет пресса, Долбику указано на выход и предложено искать новый клуб. Куда бы я ему рекомендовал уйти? Ты бы ему рекомендовал пойти куда-то в этот э, ВПЛ, в АПЛ. там, где любят эти Сандерленды, что-нибудь, ну что что-то такое, ну, мощное. Например, порекомендовал бы ему пойти в чемпионшип только в лидера. Но у него уже турбо расшатанное он себя мне ну, мегазвездой, хотя он нулевой. Понятно, что он будет <coughs> рассматривать, если даже АПЛ, то что-то такое, минимум середняка. Но сейчас и команды АПЛ, минимум середняки, <coughs> они тоже играют в современный футбол. Не играют уже в футбол докеров. В общем, у Добика ситуация говно, потому что он очень слабый игрок и никакой. Ну, записываю бог с опозданием. Калери, Пиза. Калери уже проигрывает 0-1. Первый тайм заканчивается. Но я не исключаю, что Калери добавит в втором тайме и выиграет у Пиза. Им по карману это. Сосова, Торино. Ну будет тяжелый матч. Я думаю, Сосова выиграет 2-1. 3-1. Сосова дома хороша. Фиорентина, Удинеза. Я боюсь вообще что-то говорить про Фиорентину. Ужасная команда в этом сезоне. Есть игроки, но они вообще не играют. Ну, я думаю, минимум ничья будет. Минимум ничья. Так. Жена Аталанта сегодня. Ну, Дженна будет умирать, понятно, что им надо побеждать. Им надо побеждать. А Таланта сейчас на ходу. Может быть все, что угодно. Прогноз давать. Ну, вообще это такая голимая тема в этом матче. Дженна Аталанта. Да может и победа быть и Аталанта. Ну, я думаю, ближе ничья. Так, Валига. Лига сыграла, как я, в принципе, и прогнозировал. Асасуна разобрала Алавес. Будемир забил, как обычно. Палочка-виручалочка. Потом Рауль Гарсия на 93-й, на 94-й. Асасуна дома такие команды, как Алавес, выносят. Реал Мадрид Севилья. Мбаппе догнал по рекорду за один сезон Роналда в а Лиге. Забил сначала Джуд Беллингем, Севилья не взлетала. То есть Севилья знаменитая, когда играл, например, тот же самый Банега, ее уже давно нет. <забил> К сожалению. Так. Что там еще за матчи были? Сейчас обновлю, извиняюсь. А обновлю. Так. Леванто Реал Соседат 1-1, как и говорил. Реал Авьеда Сельта 0-0, как и говорил. Вчера Ла Лига сыграла просто идеально. Бундеслига, конечно, не очень. Жирона Атлетика Мадрид. Буду сейчас смотреть 15-0-0 с удовольствием. Жирона Атлетико Мадрид. Но если будет ничья, то это будет чудо. Понятно, Атлетика играет вторым номером, но они настолько мощные, что... Фиг его знает. Если ничья, то будет чудо. Хочу посмотреть на Витю Цыганкова против Атлетика Мадрид. Ванат пока не взлетает. Вилья Реал, Барселона. Ну, крайне интересный матч. Два лидера. Думаю, ближе ничья. Ну, понятно, команды пойдут до конца в размен. Ну, может, быть, будет все-таки ничья. Эльче Рая Валикана. Ну, понятно, что будет Эльчи стараться выиграть, но я думаю, ближе ничего. Реал Бетис Хитафе. Я думаю, Реал Бетис сегодня выиграет. Завтра будет Атлетик Эспаньол. Атлетик Эспаньол. Атлетик Бильбао Эспаньол. Ближе ничья. Ближе ничья. Так, сегодняшние матчи я прокомментировал. Бундеслига. Майнс 0,5. Так, так, так. РБ Лейпциг, Байер. Ну, РБ Лейпциг отвратительно сыграли в защите. Хотя открыли первый, Швагер забил. А потом Теория, Шик забили два быстро. Не было средней линии вчера в РБ. И, и, защита. И Монтерел на 98-й. Ну, те типа пошли отыгрываться. Хакнул их. Аусбург Вердер 0-0. Ну, в принципе, логично. Вольсбург Фрайбург. Ну, была перестрелка. В Вольсбурге забил Дженнан Пейчинович. Печен... Я хочу посмотреть, кто это такой. Интересно. А в Фрайбурге забивали Трой, Грифа, Сеут и Шерхант. Вольсбург играл вроде бы неплохо, но защита просто говно была. Шудар Хоффенхайм 00, как и говорил. Так. Гамбург айнтрахт 1-1. Ну, логично. В принципе, вчера Бундеслига более-менее нормально была. Но везде были рубки. Так, Майнс 0,5 в Сан-Пауле. Ну, я думаю, Майнс 05 сегодня бахнет Сан-Пауле. Хайденхайм, Бавария. Хайденхайм, Бавария. Да Бавария сегодня выиграет у Хайденхайма. 3-0. АПЛ. АПЛ вчера была ломовая. Так, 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 прыгает, прыгает этот интернет. Черт побери. Ньюкасл у Челси. Ну там Вальтемаде сразу быстро забил два. Но Челси взяли за дело, отыграли 2-2 и могли еще и бахнуть Ньюкасл. Ньюкасл после хорошего начала стух. <кхм> Вулверхэмптон проиграл Бренфорту, не благодарите 0-2. <кхм> Наш этот играл, бегал. Мансити разобрался с Хэмом, ну там по красоте. <кхм> там мя мячи были просто сумасшедшие. Брайтон Сандерленд. Хочется в Мансити отметить Ширки. шикарный, шикарно. Как он ведет игру? Ну и хован конечно, топ. Тоттенхэм, Ливерпуль 1-2. Ну Тоттенхэм получил красную карточку. Заслуженно на Вандейке. Этот малый схвалил. И Ливерпуль подгреб этот матч. Брайтон Сандерленд 0-0, как я говорил. Бормут Беннерли 1-1. В принципе, вчера английская премьер-лига сыграла просто идеально. Астон Вилла Ман Юнайтед. У меня Жирона будет смотреть с Атлетиком Мадрид. Астон Вилла Ман Юнайтед. Ну, я думаю, ближе ничья. Обе команды в хорошем тонусе, им по карману ничья. Я не вижу у Астон Виллы преимущества. Фухем Форест. Я думаю, тоже ближе ничья. Сейчас Форест на подъеме и Фухом в порядке. Тут будет ничья. Может все что угодно быть, но ближе ничья. Так. ПСЖ. ПСЖ вчера играли с какой командой Винди Фонте на кубок. Вышла основа, вышел за Ну и у меня такое впечатление, что Маркинес пришел в порядок и за Барного пока не видит в основе <coughs>, Уис Энрике. За играл хорошо. Там малолет какой-то получил травму, ему на Ахио наступил. С этот Свинди Фанте. Ну, в принципе, Дуэ, Дембеле, Рамуш забили свои мячи. Я переживаю за Забарного, чтобы он <coughs> не выпал на баню. Сидеть я так постоянно в запасе. Так. И кто там еще у нас остался? Бенфика. Бенфика играет завтра с Фомаликаном. Ну, Фомаликан они идут в середине, я думаю, Бенфика их разберет. И Трабзон Спор будет играть тоже завтра. Трапзон Спор будет играть на выезде Генченберлиги. У Генченберлиги они где-то там внизу. Я думаю, у Спора сейчас большие задачи, они идут в призах. Поэтому он будет стараться обыграть. Ну, а впереди там, как обычно, Фенеры и Гава-Сарай. Ну, а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Будем обачать, что оно будет. Обязательно смотрим Жирону.